У саперной роты, сформированной из наших земляков, появился свой гимн. Он был написан ко дню инженерных войск России. Текст для песни тюменскому музыканту Артему Ткачуку передал наш земляк. Дмитрий Дрыжук написал его, когда ехал вместе с сослуживцами, бойцами саперного батальона, мобилизованными из Тюменской области в зону СВО. Артем Ткачук так проникся искренностью слов, что написал музыку, исполнил песню под гитару, записал на диктофон и отправил ребятам. К ней подобрали визуальный ряд, так и родился гимн саперной роты. На шаг аккуратен, пусть страшно, ужасно, и смерть по пятам, но надеюсь напрасно. Свое дело знаем, нельзя ошибаться. За мирное небо мы будем сражаться. За мирное небо мы будем сражаться. Тюменский гимн саперной роты уже поют под гитару на передовой.